Сегодня мы пришли к администрации президента для того, чтобы передать ему резолюцию Кировоградского Евромайдана. Кирова... Резолюцию, которую подписали все, без исключения общественные активисты и сотни кировоградцев, возмущенных незаконным, как мы считаем, аморальное назначение регионала кровавого депутата который голосовал за законы 16 января которые привели к гибели ребят небесной сотни героев украины которые сегодня Важным моментом является то, что эти люди, которые воюют в зоне АТО, они также воюют по причине того, что такие депутаты, как Кузьменко, проголосовали за законы 16 января. Поэтому мы требуем отмены указа президента о назначении Кузьменко губернатором. Мы требуем объяснений от президента, как так произошло, что кровавого депутата регионала Соратника Януковича было назначено руководителем области. Мы также сегодня передаем обращение пострадавшей Чмиленко, муж которой погиб от действий титушек, которые, как она уверена, привез Кузьменко на антимайдан и от рук которых погиб ее муж. Она считает, что это явля... назначение губернатором Кузьменко. Она не только сегодня узаканивает деятельность регионалов, но и поощряет к убийствам, к насилию. И фактически действие Порошенко сегодня является плевком на имена тех всех погибших, которые погибли сегодня и в зоне АТО, которые воюют сегодня за Украину. За очищение власти. И мы видим, что в тылу у них происходит предательство. Предательство Порошенко. Порошенко. Признай ошибку и раскайся.